Хочу поприветствовать еще раз всех коллег, гостей конференции. Очень приятно со всеми общаться, очень много интересных знакомств. И сказать, что поскольку моя тема будет непосредственно касаться компании Microsoft, а компания Microsoft является генеральным спонсором нашей конференции, поэтому я очень хочу попросить ее представителей... После моего доклада не выгоняйте меня с банкета, пожалуйста. <с Поэтому немножко часть и часть темы я уже коснулась в своих вопросах. Начну с самого главного. То, что до сегодняшний день уголовный кодекс Украины не определяет понятие ущерба. И в этом, к сожалению, у нас по этому поводу возникает достаточно много прений дискуссии, определенные сложности в проведении экспертизы. Но следует сказать, что действительно на сегодняшний день уголовный кодекс не содержит каких-либо возражений против того, чтобы в таких случаях мы могли использовать нормы гражданского кодекса, где определено понятие убытков. Не ущерба, а убытков. То есть в данном случае эти понятия у нас так или иначе являются взаимозаменяемыми, хотим мы этого или нет. Поэтому, конечно, на будущее, я думаю, что этот вопрос, этот нюанс нужно будет исправлять, безусловно. Но то, что касается гражданского кодекса и определения понятия убытка, у нас есть совершенно четко прописана норма. Это первое, это то, что убытками считаются средства, которые бы пострадавшая сторона могла бы потратить на восстановление своих прав. И второе ⁇ это непосредственно упущенный доход. То есть в, случае, в данном случае мы говорим о компании Microsoft, то есть стоимость, по сути говоря, лицензии, которую бы компания продала нарушителю, в том случае, если бы нарушитель все-таки купил не контрафактный продукт, а оригинальный продукт. И здесь возникает еще несколько моментов. Во-первых, каким образом мы считаем непосредственно ущерб? действительно ли нужно считать полностью цену, непосредственно цену на лицензионное обеспечение в качестве ущерба. Здесь нужно сразу сказать, что налоговый кодекс, статья 135, дает нам совершенно четкое указание о том, что из этой цены должно быть исключен размер НДС. Это если этот вопрос задается, уже неоднократно то я говорю что да у нас законодательно на сегодняшний день совершенно четко прописано НДС исключается равно как и акцизный сбор для например табачной продукции и еще один момент здесь который очень важен и спорный на сегодняшний день остается имеет ли право компания Microsoft требовать возмещения ущерба по ряду своих продуктов как я уже говорила в своем выступлении в зале из вопросов, на сегодняшний день действует запрет Техасского суда для компании Microsoft на продажу Word 2003 и Word 2007. Но, и, кстати говоря, я хочу сказать, что действительно эти продукты не продаются по всему миру. Компания Microsoft долго и безуспешно боролась за восстановление права на продажу этих продуктов и проиграла по всем инстанциям, в том числе и Верховный хозяйственный суд Соединенных Штатов Америки, который последним своим иском в 2012 году окончательно подтвердил действие этого запрета. Поэтому возникает вопрос, может ли компания Microsoft требовать возмещения ущерба на продукт, который запрещен продаже судом. Я считаю, что нет. И потому что именно запрещенным, потому что компания Microsoft в этих продуктах сама является нарушителем прав на патент компании IFOI, это канадская компания, на использование ряда расширений, которые применяются в данных продуктах. И насколько мне известно, очень быстро была выпущена версия офиса 2010, который уже не содержит эти расширения и введена в обороты продажу. А данные программные продукты сняты. Тем не менее, на сегодняшний день практически половина исков по уголовным делам касается именно этих программных продуктов. Я хочу обратиться к адвокатам, к судебным экспертам, не забывать о том, что за каждым подобным судебным решением стоят судьбы обычных людей. И то, что человек, мало того, что платит возмещение ущерба, это один вопрос. То, что наша доблестная милиция переусердствует, как правило, еще и получает определенную сумму откат, это то, чтобы снизить в конечном итоге, так, в, как говорится, срок. Да? Но то, что человек получает судимость, это практически может испортить ему жизнь. И вы прекрасно понимаете, что у нас наша милиция такого человека уже никогда не выпустит из поля деятельности. И будет он до конца жизни ловиться на всевозможных подставах, получать следующую судимость, следующую судимость, еще одну, еще одну. Поэтому я вас очень прошу, будьте внимательны, когда вы проводите подобные экспертизы. Проверяйте правовой статус объектов интеллектуальной собственности, особенно по уголовным делам, потому что это в конечном итоге влияет на судьбу людей. И мы не должны об этом забывать. Кроме того, еще хочу обратить внимание на то, что компания Microsoft также сняла из продажи большое количество своих продуктов. Если вы позволите, я вам даже могу их озвучить. Окончание продаж ПО для розницы. Windows XP 30 июня 2008 года. По Windows XP тоже возбуждаются уголовные дела. Windows Vista 22 октября 2010 года. Windows 7 домашняя базовая, домашняя расширенная максимально 31 октября 2013 года. Windows 7 профессиональная 31 октября 2013 года. Windows 8 уже через полтора месяца будет снята с продажи. Поэтому тоже, кстати, это данные с официального сайта компании Microsoft. Поэтому э, обращайте на это внимание тоже. Я не говорю о том, что если права нарушены, они не должно быть какого-либо определенного возмещения. Возмещение есть. И права на эти продукты, даже несмотря на то, что они не продаются, и нет так называемого ущерба, то есть доход не может быть получен компании, потому что сама компания отказалась от продажи этих продуктов. Но права принадлежат именно этой компании. Поэтому вопрос ущерба и возбуждения уголовного дела может быть спокойно быть решен в гражданско-правовых отношениях, переведен именно в эту плоскость и решен на уровне компенсации без возбуждения уголовного дела, без перезапаивания срока и так далее и тому подобное. Потому что все-таки нужно не забывать, что все мы люди, и человеческий фактор у нас никто еще не отменял. И именно с этим вопросом я хотела сегодня обратиться к уважаемым адвокатам, экспертам, представителю компании Microsoft. Спасибо за приятную дискуссию. Я думаю, мы с вами поняли друг друга. Вот. И жду ваши вопросы. Спасибо. Спасибо, Ирина Николаевна. Вопросы, пожалуйста. Один только, один только вопрос по ходу дела. Вы не боитесь, что после этого выступления Microsoft объединится с милицией, и они вместе нападут на Институт интеллектуальной собственности? Это, это не хотелось бы. Спасибо. Василий, да, патентный поверенный, на Почему вы оперируете датой продажи? Эти продукты до сих пор поддерживаются компанией? Не все. 2000... XP не, поддерживается. 2000 XP не поддерживается. Все остальные, Всі вы упомянули, да, но не продаються. Так почему ви используете дату продажу, не дату поддержки? А я вам процитую цивільний кодекс України. Збитками визначаються доходи, яка б особа могла реально одержати за звичайних обставин, якби її право не було порушено. Тобто за звичайних обставин особа не може отримати ніяких доходів, бо за звичайних обставин вона вже не продає ці продукти. Але ж ще раз наголошую, що я вже на прийшла, що ми можемо можна використовувати механізм цивільно-правових відношень та визначення компенсації і не доводити справу до кримінального провадження і до призначення умовних терміну позбавлення свободи. И, изнужденная халушка, не забываем еще за каждую такую историю, э, е, судьба людины. Перейду обратно на русский язык. Все-таки с восточной Украины, у меня родной, <связано> я думаю, вы не возражаете. Так вот, э, я не зря спросила э, Владислава Владимировича, какое количество уголовных дел именно на сегодняшний день компания Microsoft э, ежегодно, э, как говорится, является... По вашему ответу 300 в прошлом году. Я посмотрела по статистике, кстати, опять-таки опубликованные на сайте вашей компании, что 25% этих дел как раз относятся к той сфере, когда ловятся обычные частные пользователи, подлавливаются. Каким образом? Человек заказал по интернету себе ноутбук, компьютер в котором, как он уверен, установлена не коробочная версия, которая стоит, допустим, 3000 гривен, да, а ОМ-версия, то есть она уже входит в стоимость этого ноутбука. Человек не задумывается, возможно, о том, что данный продавец не является официальным дистрибьютором и не имеет права на установление этой лицензии. Он покупает, ему что-то не нравится, он через какое-то время продает этот ноутбук, ничего не меняет там. И его замечательно повязывают. Скажите, он виноват? Формально да, а реально получает условный срок. И таких случаев вот эти самые 25% из 300 практически или похожие на эти случаи. Поэтому я еще раз говорю, давайте обращать внимание на такие ситуации. И можем ли мы действительно все-таки проявлять какое-то человеческое качество внутреннее и понимать о том, что есть. Действительно злостные нарушители, которые заслуживают этого самого уголовного срока, уголовного дела, огромных выплат ущерба. И есть люди, которые просто становятся добычей, в прямом смысле хищнической добычей нашей милиции. Поэтому, наверное, нужно разделять здесь вопросы подхода правильно и смотреть, в какой ситуации мы можем проявить свою человечность. При этом не забывайте, конечно, о профессионализме. І що пожалуйста. Пані Мінченко, Якщо дозволите, я рідною мовою, я дивлюсь тему доповіді стосовно всіх об'єктів, фактично зміщено. В сторону авторського права більш того, я вислухав вас уважно і зміщено в сторону продажу чомусь. Ми прекрасно розуміємо, що всі закони містять свої альтернативні способи використання кожного об'єкту права інтелектуальної власності по-своєму. І зв'язку з цим у мене питання. Як і 26 й пункт стандарту номер 4 говорить за виробництво та або продаж, чи не вважаєте ви, що Якщо зупиняться розрахунок збиток збитків проводити виключно на фактах виробництва або продажу, це звужує А, об'єм прав правовласника, Б, об'єм обвинувачення в кримінальному провадженні, С. об'єм матеріальної шкоди, яка реальна завдана правовласнику. Дякую, дякую за питання. А, ні, я не вважаю, що це звужує об'єм прав. Чому? Бо я вже... Тільки що дуже ретельно вам пояснила свою позицію з цього питання. І вибачте, я попередила, що сьогоднішній мій виступ не буде стосуватися всіх об'єктів інтелектуальної власності. І навіть мій попередній виступ на попередній конференції стосувався лише знаків для товарів та послуг, бо питання визначення розміру шкоди воно дуже об'ємне. Воно має велику кількість своїх процесуальних. Нюансів, і е, неможливо давати абсолютно узагальнену методику, і неможливо до кожного е, случая випадку підходити е, з якимось лікалом і казати, так, ось тут у нас є ось такі процесуальні норми, і тут ось така шкода. І е, так, ми маємо керуватися діючими законами, діючими кодексами. Але не забувайте знову ж таки, що як я вже казала, за кожною ситуацією стоять люди, свої персональні обставини справи, свої нюанси, свої умови порушення прав, і це також треба враховувати. Ще питання, будь ласка. Можна? Можна Так, питання? Скажіть, будь ласка, чи можна визначити шкоду, наприклад, при? Для власника прав, ну, прав власника, наприклад, на відповідний музичний твір, звичайний твір, який розміщується на звичайному сайті. Ну припустимо, візьмемо, наприклад, XUA, да? от чи можна визначити і що для цього потрібно? І скільки це ну, орієнтовна вартість послуг по оцінці шкоди завданої правовласникам? Я вам дам свою візиточку, Ми з вами можемо практично поговорити по попросу. На Дякую. самом деле це совершенно всі реально, да. Ще питання юда і на передняється. Владислав Шаповал. Я, якщо можна, репліку і запитання, оскільки декілька тез е, було озвучено, е, які потребують коментаря. По-перше, щодо чути? Так, краще щодо рішення е, суду штату Техас. Е, треба мати на увазі, що мова йде про патентний спір, і е, е, рішення, яке дійсно... Має місце і забороняє певні дії, зокрема продаж примінників на території США, а також виплату компенсації. Не стосується наявності майнових прав корпорації Microsoft на відповідні програмні продукти. І все ж таки треба це мати на увазі. Отже, права на цей продукт вони існують, вони чинні, Існують, я не заперечую існують. і вони охороняються в Україні на підставі міжнародних угод як країни учасниці відповідної конвенції. І зв'язку цим питанням доволі часто в своїй практиці. Від доповіді так само це бачу, в межах однієї експертизи чи дослідження об'єднуються як питання з різних, ну скажімо так, сфер, наприклад, встановлення наявності прав, це очевидна експертиза з питань інтелектуальної власності, і визначення певних економічних параметрів, що скрізь ближче до економічної експертизи. Я вже не говорю про вирішення певних правових питань, чи має місце контрафактність, копії і так далі. От, в даному випадку, як ви бачите, з врахуванням ну, моральних якихось чи е, суб'єктивних факторів, яким чином необхідно вирішувати цю проблему, коли е, слідчий чи суддя е, ставить ці питання з різних галузей перед експертом, кваліфікація якого обмежена, мовляв, ще одним предметом, наприклад, експертизою в галузі питань інтелектуальної власності. Чи повинен в такому випадку експерт не, не давати відповіді на ті питання, які знаходяться поза межами його компетенції? Експерт не повинен давати питання, які знаходяться поза межами експертної спеціальності. Це чітко прописано законодавством, проте експерт має право звернути увагу і вказати на певні факти, які можуть сприяти правосуддю. І це також прописано законом. Якщо ці питання Ірина Миколаївна належать до компетенції експерта, слід зазначити, так? Ще питання, будь ласка. Немає. Дякую, Марина Миколаївна, за Дякую выступ. за увагу.